Вот, друзья, голубоводы. Ну вот, друзья, второй день, как у нас в гостях голубевод Леха. Вот приехал с Нефтекумска. Вот Нурдин, О, мой учитель. Самый главный виновник, да? да, виновник. Все любители голубей здесь собрались. Вон Эмин, Ваха. О, Русланбек. Голубей вы тоже видели. Вон Али. Леха, что пожелаешь голубеводам? Чтоб главная птица не болела и летала хорошо, играла хорошо. Вот вышли на природу, вот в лес, отдыхаем. Речка. Сейчас речку вам сниму. Вот горная речка наша. Родники, горная речка, холодная. Вот она 40 вода бывает. Вот выехали в лес, вот искупаться, услышать, поговорить о голубях. О, Русланбек. Всем любителям голубей всех благ, всего самого наилучшего. И красиво оно за ухо. На колени поставил, да? О, Алексей, гость у нас. Доброе утро. Два чубатых, два чубы, 4. 3. Лапки что ли? А? А лапки что ли? Да, из-под двухчубых. Цвет хороший. Родители двухчубые. У меня из-под носочуба, по-моему, один гладкий был. Маленький. Семь, 8. 8 штук. Бархбу. Восемь штук. Поднимали? А что поднимать? А, ты же гость. Давай, давай, не надо. Вроде 8, а там что-то... Дикари. У Русланбека некоторые дикари играют. 3 дикаря прибилось. Сразу. Вот один нога висит у одного.
четвертый. Четвертый. А после Олега мраморные, это голубки квали мяться, зеги пепельный дух чубаяц. Светлым, а? Светлым мраморный дух чубаяца. Az vitáról ellenére van, hogy bújjon. Вкусно, свистять. Какая там Валя? О, дух чубаяц. Это взрослый уже, да? Кушулейный чиж. Не хватает. Издеваетесь. А? Ищись. А? Один где-то забился, лежит, сидит. А, вот он пришел. Нет. 367, еще один где-то. Где-то сидит. Он. Уже жарко, уже жарко. У меня сейчас так же летает. Точно так же. У меня сейчас точно так же летает. Я тогда жара не идет. Но все равно гоняю, чтобы не опять. Не отвыкли. А то, я говорю, неделю посидели, а потом белохвосту так и понять не мог. Чего? А, Голова хоть. Ага, как Копчик. увидели. Да. Скорость набрали резко. Вот, разделили сразу играть начали. Кучи они не будут играть. о. Сейчас каждый тормозится в кучу собраться. Ой, hängoni. Одного дня стоит. Много. Это темные, это шоколадные овощи. Ой, И мраморный. Любить не знаю. Еще шоколадный уже опасно.
дикарь, помню, человек говорил, его О, опять что-то едят. Näitä, että on tiköri. Bare i ytterhånds i søtlende hjertsom rammerne. Тяжело, как бомбардировщики, да? Сейчас второй раз укипали. Joo, täällä заход. Ну, Только свист, да? да, только слышим. Куда? По полхвоста нету. Можешь не мучить их, Андрей. Вот так и выглядит. Станет и целует. На одном месте стоит. Полхвоста нету, все голову. Ei joka terveisiäkin. А кто такой на хвостах? Хотел сыграть. What? Jos yksi on erehoi gol batsar. Snurig diger ja chokoladen dokter we galop kjat. Tjens mocher. Boyen. Ik galop gamma genau uit. Tjen boy. Sravni wat hier. А вот пока такого нет. В августе только так будет. Ну, он у меня такой. Такой. Oi, iku. Joo. I. Söt. Kopčik spinu zацепил. Как вот это сверху, да? Да.
спину да за руку. Вчера вообще не сыграл. Вчера поднял, вообще не сыграл. 와, 녹초보에 뭐해? Чё? 뭐? Это нравится, глазни. А, дикарь, что помешь? 애매하는 게 와. 주바트. А что бати, а? 아, 좀 아니요. А слава, чтобы снимать мои. Что-то из них. А, вот Чубатик. Слабек. Чубатик сидит. Да, это у которого полкрыла нет. Вот тоже какой-то. Там половина. Кому крыло, кому хвост. 나선에라 красный селова, 중간에. 와, that's Во, кто-то упал. Дикари тоже летает по плоху, конечно. этого. Новенькие игры не будет. Не-не-не. Только не снимай. А? Игры не будет. Они даже, которые били, они хлопками действительно. 와, 어디야? 와, 해면선. Светлого нету. Все они на линках, из-за этого большая разница. О. О. Her barası büyük mehman. Hoş mehman ne bak, muri. Bomba atleteti. На сегодня все.